это предложение, где мы проиграли, короче. Мне просто позвонил друг, и у меня перестал записываться звук. Вот такие вот дела. Поэтому это предложение. Тут мы идем в туманный порт. Мне чтобы подняться, а то у меня денег вообще нету. А, я и забыл то, что я один жетон вынес. Красная вата, белая вата, не любит солдата. Я солдат, и я не спал 5 лет, и потому что у меня под глазами мешки. Так, все, туманпорт, let's go, bro. А еще у меня храпит собака. Моей собаки вообще кайф. Да, Бакс? Я придумала. Это мой следующий этап. Идем. Так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сразу же мы их глушим. Ну ладно, пусть работает команда. Так, у меня мама приехала, понятно. Я поставлю запись на паузу пока. Все, погнали. Так, все. Это себе. Так, я могу увидеть. Понятно. А на какой стороне? А, господи, вот. Да блин. Цыгане выкрали коня. Что это за фигня? Да блин. Краник все время выше надо поднимать. Цыгане выкрали. Я вот не понимаю, он теперь летает, то не долетает. Цыгане выкрали коня.
Ай, ну я с собой аптечки не взял. Я если бы с собой аптечки взял... Устала, я просто все время забываю брать аптечки. Чё, в этот раз давайте запустимся с пуликом. В этот раз мы запустимся с пулеметом, на котором у меня титла. Погнали. Блин, ну как я с этими граниками просто понимаю? Я просто перед собой того, кто видел до первого задания. Я был сразу я сел, Marked a location. Вон. Marked a location. Marked a location. Marked Чё, a на челиков location. пойдем, да? Погнали с вами на челиков. Мы же гиперспортсмены. Мишка гумми, вкусняшки гумми. Watch out. Help. Угу, понял, принял, осознал. Okay. Как же плохо, как же плохо. Watch out. Ну, Поля. Нема, понятно. Тут все дальше. Одинок. На помощь. Watch out. Это ног, ну типа добивайте. Хорошо. Окей. Он поднялся. Все, с пуликом я больше никогда не пойду, потому что тут просто такая отдача на пулике. Поддержка. Понятно, короче. Тут ничего нету. Понятно, короче. В следующей катке
Мы не будем брать с вами пулик. Пацаны, тут есть еще тип. Хорошо. Окей. Все, ко мне! Вон он. Поднимай второй. Второй. Attack the mark. Поднимай давай. Я сейчас его сам сниму. У тебя жетон сейчас есть. Okay. Thank you. Спасибо. Толик, не пикай. I got supplies. Спасибо. Ребята, откуда он там есть? Там еще один, да? Watch out. Окей, увидел. Тихо, не вытягайте его, я его сам сниму. Хорош. Поддержка. I'm out. Need ammo. Мишка гумер, сладкий гумер. Погнали им еще раз напишу. Пошлите мне на босса, получается. Теперь на босса идем. Окей. Все, ко мне. Хорошо. Сколько у них там просто людей, я не понимаю. Я еще ни одного Что не за увидел. канал-то называется? Хорошо. Канал-то называется. Додумаешь, подпишусь. Блин. Видео. Нету. Так и называется? Да. В Ютубе или где? Get in the car. Опа. Это твой? Это нет, твой шоколадный. Все, я тут забираю. Ага, покидываю. Так, крыша чистая. Но не станем мы сдаваться все равно. Что-то срочно надо выдумать такое. Позади погоня. 30 тысяч никуда не будут лишними. Алло, на дачу хотел.
Это мое второе видео, поэтому тоже не судите строго, пожалуйста. У меня тут просто сестра. Ну, иногда это... Нет. Кукуха едет. Нет. Спасибо. Так, ребятки. Сейчас будет... Следующее видео будет без слов. Я его тоже сегодня запишу. И уже, наверное, с третьим буду его записывать. Если он примет, конечно, мою заявку. Так, я сейчас. Так, все, я тут. Я просто за своим псом дверь закрывал. Так, потом дальше я еще где-то вот тут болтаюсь, типа где-нибудь вот тут, чтобы у меня был хотя бы плюс более-менее. А то мы ни одного босса с вами за эту серию не убили. Найс. Кстати, а кто знает, почему магазин не работает? Сейчас ему еще напишу. Help! Только попробуйте его добить. Watch out! Хорошо. No. No.
Нет. Нет. Хорошо. I got supplies. I got supplies. Плохой он человек, конечно. Ай-яй-яй, какой же плохой человек. Просто взял и смотался. Говник такой. Ну ладно. О, найс. Все, добавляли всех. Так, все, теперь нам это все надо проверить. Такс. Так. И вот так. Найс, все, у меня опять 1К. Сейчас с вами мы прокачиваем вот ее. И на этом, я думаю, мы будем с вами заканчивать, да? Всем пока, с вами был